Я на стенде компании Sony. В этом стеклянном боксе самая крутая разработка компании, это RX1. Это первая компактная камера с полнокадровым сенсором. Камера оснащена несъемным объективом Carl Zeiss с диафрагмой 2, фокусное расстояние 35. Из интересных особенностей это то, что непосредственно на объективе вы можете регулировать диафрагму от 2 до 22. Камера снимает Full HD видео, камера фотографирует с разрешением 24 мегапикселя. Для нее выпускается достаточно большое количество аксессуаров. Из интересных это оптический видоискатель, который устанавливается в горячий башмак, и цифровой видоискатель, который устанавливается туда же. Разумеется, это очень дорогое решение. Камера стоит 2800 долларов, и ее представили буквально недавно, поэтому нам не дают ее в руки.